Доброго дня всем. Я дуже перепрошую, я дуже хотела с вами спілкуватися украинскую, но думаю, что у меня так не получится быстро, и я прошу прощения, я перейду на свой службу. Значит, включите, пусть пройдут слайды, я потом объясню. Ну, это наш красный будинок, это регулятор температуры. Один из девятых на нашем будинку, на в есть. это самая разумная засунка, которая есть. Ну, это новое опаление у нас в подвале, это из пластика, все там все из пластика. Далее. Это э, пластиковое видно. Это выход на захват наш. Ну, это наша гордость. Удорожение нашего будинку. Простите. От нашего дома 77 -й. В нашем доме 8 подъездов, 9 этажей, общая отапливаемая площадь дома 16410 квадратных метров. И сразу у меня такой вот возник вопрос, предыдущие посмотрели выступающую, у них на замену окон в подъездах на разберевающие установления пластиковой двери, было потрачено 200 скильки. Э, 250, 250, 250, 250. 250 гривен. Это 4 подъезда в доме. Да, 200 чем-то тысяч, да. Это 4 подъезда в доме. У нас 8 подъездов в доме. Э, значит, мы поменяли все окна подъезда, разделяющие, на поставили Пластиковую э, дверь, вторую, тамбурное закрытие. Дверь у нас получилось. У нас на эти мероприятия ушло 90 тысяч. Значит, это, наверное, сервисная компания. И э, когда делаешь э, сам, то, и, то бишь, ищешь материалы, сам ищешь подрядчика и э, везде договариваешься, везде присоединяешься, прежде чем заказать окна, я вошла в полгорода, пока нашла то, что для меня приемлемое по качеству и по цене. И альмаросэрвистая компания, естественно, ну то ли сама цены устанавливает, то ли я не знаю, не могу сказать, как у них получается. Поэтому вот, я хочу сказать, что надо все-таки самому во всем участвовать и очень надеяться на дядю. Значит, за 8 лет, которые мы существуем, в 2003 году мы зарегистрировали свое ОСНД. До этого я три года была председателем домового комитета, а с 2003 года я председатель правления в своем доме. Значит, за эти 8 лет мы, конечно, многое сделали в доме, несмотря на то, что у нас наш Несса был значительно меньше, чем вторых по месту. Это так во многих объединениях, и я не хочу сказать, что я взяла самый плохой дом изо всех вас. Сейчас, кого не спросить, я скажут, что дом был в ужасном состоянии, был хуже всех остальных. Мы их из-за того и взяли, что уже дальше терпеть не было бы э, в обслуживании такого. Поэтому мы взяли эти дома на себя. Значит, euh, ну что мы сделали до э, той программы, которая у нас была по разбережению? Мы вот это вот установили пластиковую дверь выхода на крышу. То есть отремонтировали полностью машинное отделение со всеми окнами. Э, заизолировали сверху, они текли постоянно, заливалось, все там не было ни у ни дверей, все это текло в подъезд, холод задувал в подъезд, все это было уже закрыто, мы поставили э, сначала кодовые замки, металлические двери, потом уже за счет жильцов мы поменяли их на домофонные двери, э, много было чего сделано, заложены, застеклены были все окна в подъездах, на обычными стеклами, э, заложили все эти технологические отверстия, которые ну, были в фундаменте разбиты до размера окна, целых. Все это мы как могли утеплялись, закрывались, прятались и все остальное. В 2010 году, в августе месяце, не простите, еще раньше, в начале года, 2010 года в городе за счет денег компании USD пяти домам ОСМД и пяти домов коммунальной собственности бюджетной там сферы был проведен день. Значит, энергоаудит ну, установил, что нам нужно сделать в своем доме, чтобы нам было комфортнее жить, экономнее жить, меньше потреблять тепла и меньше за него платить. Значит, все эти мероприятия по аудиту потянули где-то на 6-306,5 миллионов, но это по ценам 2010 года. И в сентябре в августе месяце прошлого года был объявлен конкурс заявок на мероприятие за на энергоаудиту значит, компания USD объявила розовый для на 450 тысяч. Но их условия были такие, что 450 тысяч это 50 а еще 450 должны мы были найти сами. То есть мы обратились за помощью в э, городской совет э, э, Вот у нас здесь вышел Станислав Григорьевич Захаров, который представил слово у нас был тогда сам э, мэра по э, жилищно-коммунальному хозяйству. Они нам написали гарантийное письмо такое, что они берут за 40% еще э, выделить деньги, если мы выиграем этот раз. А 10% или 90 тысяч гривен э, мы должны были собрать э, целевыми взносами со своих жильцов. Ну, я не буду говорить, конечно, как, как этот грант в срочном порядке нужно было эту заявку сделать. Мы уже не успевали собрать общее собрание. Мы собрали правление, приняли решение, что да, мы будем участвовать в этом розыгрыше этого гранта. А потом уже мы, как положено, две недели прошло после объявления общее собрание, мы потом собрали общее собрание. Ну, возражающих было мало, в основном возражали те, кто ну кому вообще ничего не надо? Она кричала, вы что считаете, у меня денег нет? Да у меня денег больше, чем у вас всех остальных, но я из принципа сдавать не буду. Ну и были еще некоторые такие высказывания. Но в основном люди высказались да Значит, 7 сентября -го, 2010 -го, -го года в телефонном режиме я получила сообщение, что моя заявка выиграла. Ну и мы начали, вроде бы тут аж задрожали колени, боже, что же дальше делать? Выиграть, выиграли, что дальше делать? Значит, условия работодателя были таковы, что все материалы, комплектующие, в общем, были, должны быть либо американского, либо украинского производства. Значит, за деньги работодателя 450 тысяч, вот 420 тысяч у нас обошлись в доме ну, там были разные нюансы. У нас по аудиту был предусмотрен и ЭТП в дом, и 9 эмуляторов теплового потока на каждый ввод, на каждую водную рамку в подъезде. У нас девятая рамка, еще есть дополнительная, дом а у нас угол, вот на этих вставках еще есть дополнительная девятая рамка. Ну, мы там согласовывали, ЭТП это отменилось, вместо ЭТП пошли э, блок на подъезд, на мигающие, дверь вторая. Значит, 420 тысяч нам вышли эти 9 генераторов теплового потока. Потом на собранные деньги жильцов мы поставили вот эти окна поставили вторую пластиковую дверь, то есть сделали там закрытое подъезде. Это настолько получилось эффективное мероприятие, что казалось бы, господи, что там поменяли окна и что это может дать. Но Мы и так и говорили, что это вам даст, нам эти окна хорошие, зачем нам твоя красота. Значит, вот снежной снежные комнаты, которые выходят с подъезд, особенно там, где ванны у людей, прежде чем зайти и говорить купаться, мы сначала либо кипятком, либо электроприбором каким-то нагревали это помещение, потому что у нас стены были холодные, и постоянно промерзали. Сейчас они свободно заходят в эту комнату, и в подъезде все ходят, не одевая на себя верхнюю теплую одежду, она в футболке может выйти, перейти к соседям, либо в мусорокат, провод или еще куда-то. Значит, вот ну, целевые взносы, конечно, жильцов собирать. Вы сами знаете, как это очень тяжело. У нас на сегодняшний день мы предусмотрели немножко больше, чтобы получалось не 90 тысяч, а по 7 гривен с квадратного метра жилой площади, жилой общей площади квартиры. Получалось это где-то одиночка где-то 260 гривен, там разная площади, двухкомнатная квартира. 370, трехкомнатная 450, 480, в зависимости от площади. Значит, что мы на сегодняшний день еще не сделали, у нас еще нет и 64 окон, нет еще 8 окон. Ну, мы продолжаем. Значит, что мы сейчас делаем для того, чтобы собрать эти деньги? Мы, в общем, собрание, собрали все подписи, естественно, все, кто эти 80 с процентов людей не сдал, все подписали эти списки. Те, кто не сдавал деньги по программе на раздвижение, те у нас платят взнос на 10%. В общем, по уровню городского тарифа по содержанию домов. Получается, 10% у них взнос на содержание жилья выше, чем у тех, кто участвовал в программе по и еще, ну, в общем, мы сейчас с никак не можем договориться, она у нас областного подчинения. Мы хотим, чтобы они и за отопления, почему они должны экономить с нами на одном уровне, пусть платят выше, они не участвовали в этом проекте. Но я думаю, что мы этого добьемся, вот для того, что мы сами возьмемся зачислять за отопление и будем их наказывать. Значит, регуляторы потока мы поставили кинейской фирмы «Симпал». Еще с 2000 года у нас на доме стоял теплосчетчик, мы его поставили давно. Да, у нас была и раньше экономия. Дело в том, что у нас дом длиной получается 230 метров, а у нас был один ввод единственный на дом, 89 диаметр трубы был. И у нас до последних подъездов особенно почти раньше не доходило тепло. когда мы поставили эти эмуляторы, получилось так, что у нас вот не хватает теплоносителя, то один остановится подъезд, пошел тянуть с обратно холодную воду, то второй, а другой раз два вместе, вот эта биотня была бесконечно регулировать, чистить, добавлять, убавлять, там стоят такие задвижки, батерфляй, знаете все, да? Вот надо было прижать этот обратно, чтобы пошло. И мы, когда за деньги города, значит, там получили остаток, они нам обещали 360 тысяч, а выделили А выделили, получилось, что когда составили у на замену отопительной системы, получилась там 400 тысяч. Значит, все деньги они уже не нам, они подрядчикам оплатили, все, нам заменили полностью систему отопления, а нам разделили год на два года, то есть на пять рамок входит подача и выходит обратно, и на следующие дальние четыре рамки тоже отдельно своя подача. Ну, сейчас еще э, судить по этому вот, сезону вот, первый раз с этой системой начали только запустили отопление. Ну, вроде бы пока не останавливаясь, но еще на улице тепло. Что покажет дальше? Я думаю, что будет все хорошо. Значит, э, раньше наш дом стоит последний по разводке, угловой дом. Э, нам тепла и так не хватало еще так, чтобы за вот, было совсем плохо. Значит, что у нас получилось по прошлому отопительному сезону? Регулятор мы поставили на две месяца в прошлом году. Э, э, окна, в основ, основную массу окна двери выставили все на две месяца. У нас уже закрывались тамбурные двери. Э, ну, окна не все окна до сих пор ставим. Но я хочу сказать, что мы получили экономию по отоплению 37,7%. То есть э, на каждом квадратном метре мы сэкономили 17,54. Как я вам сказала, что тариф у нас в городе был 7,42, если по квадратному метру. Стоимость геокалории 273 гривны. А, значит, и собирали мы с квадратного метра по 7 гривен, а сэкономили по 17,54. Если посчитать просто экономию, получается, что мы 2,5 месяца отапливались бесплатно. А, значит, у нас получилось так, что еще самое эффективное, чему мы достигли. Раньше у нас было, что верхние этажи постоянно были открыты окна балконы, а нижние этажи у нас постоянно замерзали, у них температура еле-еле, это уже когда пришла когда мы что только там не делали, еле-еле достигала санитарной нормы. Сейчас у нас получается, верхние этажи стали немного прохладней, чего многие жалуются, а что это у нас вдруг стало прохладней. Зато у нас нижние этажи теперь имеются до температуры верхних этажей. То есть у нас выровнялась температура. За счет того, что вот выставляя температуру, ну, вы знаете, что такое регулятор, что набралась определенная температура, вот эта умная задвижка, что я говорю, самая умная, она перегревается, и вот эту горячую воду в подъезде о до тех пор, пока она не остыла до заданной температуры. То есть во всех одинаково сравнялась температура. Значит, что нам хочется еще сделать? Хочется, конечно, очень завершить свой проект на разбережение, все, что у нас предусмотрено в энерголудите. Ну, только на утепление фасада нам надо порядка 3,5 миллионов. Утеплить техэтаж, четырехэтаж мы сейчас утепляем таким примитивным способом, просто вот режем оцинковку железа на куски, там засверливаем, делаем крючок, чтобы нужно было налетать, открыть все. И, естественно, теперь пришлось на тех этаж еще освещение проводить, потому что нам совершенно темно, а мы туда с крыши всех убрали интернетчиков и всех остальных убрали на тех этаж. Там должно быть светло. Теперь там освещение проводят. Ну, фасад. Утеплять, да, надо, это обычный панельный дом. И уже у нас есть такие места, где при сильном дожде и ветре промокают даже стены насквозь. Вот сначала было только подъезда, были большие пятна, сейчас будут эти пятна появляются в квартирах. Швы температурные мы тоже утепляли, изолировали, за свой счет нанимали людей, все козырьки на девятых этажах, этажах мы отремонтировали. Кровлю нам в прошлом году за счет бюджета сделали 4 подъезда, остальные 4 подъезда, один подъезд в прошлом году, 3 подъезда вот а сейчас мы закончили. Мы делали все это в основном в долг в этом месяце. Я два месяца уже не оплачено тех обслуживания лифтов. Я перепросила, договорились мы, должны еще мы какую-то сумму за материалы кровельные. И в этом году, в этом месяце, простите, я даже со своим штатом договорилась, но налоги ему перечислить. перечислили, но аванс выдать не смогли. Я сказала, что зарплату мы все компенсируем. Хочется, конечно, и тип, и утеплить не так, как мы его утепляем, а хочется, чтобы утеплился он хорошо, потому что я даже, вот живя на девятом этаже, я Знаю, что на пятом, на шестом у них намного теплее, чем у нас на девятом. Хоть у нас, вроде, казалось бы, первое тепло к нам поступает, но за счет того, что очень холодные потолки, в квартирах прохладнее, чем на средних этажах. Ну и на первом этаже, конечно, хочется еще утеплить с подвала подвале, крышу, то есть первые этажи полы. Значит, пользуясь моментом, хочу сказать о наболевшем. Уверена не только для меня. Вот многие говорили о том, что да, долги невозможно селить, невозможно. Я хочу сказать, вот эти суды, подаешь туда иски, они неэффективны. Вот три года прошло, а при э, это решение, допустим, в пользу мою или в пользу э, соседнего СНД, три года прошло, возмещения никакого нет. Нет э, э, рычага такого давления. И еще, вот во многих домах, залазите со мной вы, живут работники прокуратуры, работники судов, э -э, ну, в общем, юридический корпус любые, э -э, многие не платят и говорят, ты меня никогда не заставишь платить. Вот поэтому так и получается. Неужели они будут принимать решение в мою пользу? Э -э, а когда вот паспортная служба, ну все знают, очень хорошо на них нажать можно, да, звонит мне с прокуратуры, первый раз вызвали туда, второй раз звонит, не имеете права, не немедленно выпишите человека, поставьте меня к стенке и два автомата на меня доведите, все равно не выпишу. Ну, это не метод, естественно, э, говорят, что это незаконно, и все остальное, надо принять что-то, чтобы оно было законным. Э, еще о субсидиях и ботах. Ну я не знаю, может у вас в ваших городах иначе обстановка стоит. Вот сейчас бы мне если вернули эти 16 тысяч, которые мне должны, я бы аванс людям выдала, и за материалы заплатила бы, и лифты оплатила бы, и все, но 16 тысяч им выдают копейки, копейки совсем. Так нельзя. Еще, что значит... Э, реструктуризировать долг при оформлении субсидий на 1 января 2006 года простите 6 лет уже прошло за 6 лет мы накопили уже по 3 по 3000 а реструктуризировать они не хотят не имеешь права я делал субсидии я говорю зачем вы пишете долг этот долг не надо выставлять субсидии значит можно выдавать э, всем подряд а нам возвращать не надо простите но это, это называется грубо но популизм иначе этого не назовешь ну, спасибо за внимание. Ну, это... Верите. А, а, у меня есть к вам вопрос. Скажите, пожалуйста, у вас в тарифах есть фонд резервный, который вы собираете при оплате коммунальных платежей? Значит, так как у нас, я уже сказала, взнос на содержание дома намного ниже тарифа городского, мы резервный фонд, во-первых, не собираем, а во-вторых, э какой смысл? Я лучше возьму в долг материалы, человека о работе, я в долг, но я знаю, что я, у меня ничего не съест инфляция. А этот фонд собирать, сегодня это 1000 гривен, завтра это 10 миллионов. вам задал вопрос, потому что его интересует кредитование. Нет, я кредитование речь шла. Нет, может, ну, абсолютно верно. Все вопросы, которые задаются, они там, в той или иной мере имеют отношение к... Значит, я вас поняла, но, допустим, если взять кредит где-то, в каком-то банке, я в этом банке, я понимаю, что я должна открыть свой счет там, вот, куда платежи будут идти в этот банк, мы тогда договор будем заключать, естественно, мы по этому счету, и даже другого имущества у нас по размещению нет. У меня к вам еще два вопроса. Первый вопрос. Какой средний у вас платеж на квартиру в месяц? С квадратного метра это 2.30 и с должников по обязательном целевым взрослым 2.56. А если взять приблизительно сколько в среднем? Это Значит, в если взять 4-комнатную квартиру, это у меня 100, 146 гривен, чуть больше площадь квартиры, это 152 гривны, а одиночка 90 гривен, ну и двухкомнатная где-то 120-123 гривен. Начисление месячное у нас получается в грубо в среднем 30 тысяч. А оплата у нас идет где-то ежемесячно 98-97%. Ну и плюс долги, вот, которые я сказала, по субъектам за субсидии И Последний вопрос, люди просто, а вы как практик. Есть, есть ли такая возможность, допустим, если прозрачно объяснить жильцам дома, том, как грамотно пользоваться заложенными средствами, там, банка, кредитного общества и так дальше. С минимальной переплатой при, приблизительно там, на процентов 10-15 за два года. То есть человек взял у банка деньги, и 15% он э, будет иметь переплату через два года. Простите, я уточню ваш вопрос. Человек возьмет деньги на энергоразделяющие, того ли каждый совладелец, либо объединение возьмет деньги? Я задаю вопрос по каждому индивидуальному. будем рассматривать квартиру. Ну, я хочу сказать, что мы сейчас я оставил многие мои жильцы, берут на какие-то нужды кредиты. И кредиты не по 15-10%, берут по 25-30%, расплачиваются за них я думаю, что если это доказатель, ну, что это нужное мероприятие, они возьмут этот да, Понятно. Скажите, пожалуйста, вы как ОСББ можете в этой ситуации быть как активным продвигателем этой темы, то есть тем катализатором, который соберет жильцов дома и там 80%-75% примите решение о том, что надо утеплять весь дом. Значит, я вам хочу сказать, так, что собрать 75-80% решений, это нужно, э, нельзя собирать их вот так вот на собрание, получается, на таких собраниях базар. Нужно с каждым индивидуально, в каждую квартиру войти, не ни одной а представителя власти, либо представителя банка, и заказать людям это. Да, можно. А, хорошо, и последний вопрос. Вы говорите в среднем 200 гривен будет стоить квартира. Я так сейчас просто абстрагируюсь. Платеж в месяц по коммунальным условиям? Если... Нет, это по содержанию дома. По содержанию дома. А сколько квартира вообще платит в месяц? Ну, я бы сказал, что это не имеется в виду общего. Нет, имеется и тепло и Теп тепло. А, вода, тепло, а уже... и все остальное. Ну, где-то вот, допустим, моя трехкомнатная квартира, это где-то, э, ну, зимний период, отопительный сезон, возьмем, это 600, 700. А до 800 бывает деревья, в зависимости от температуры на улице, до определения тепла. А, хорошо, тогда вопрос. Если бы в данном случае этот платеж бы увеличился всего на 200 гривен, ну, на 100 гривен, назовем так, на 100 гривен, на 100. И при этом вы смогли бы утеплить в течение трех месяцев дом и не отвечать за риск невозврата платежей. Не отвечать объединением? Да, не отвечать, а просто стимулировать, продавать, а риск положить на банк. Был бы эффект от комплексного подхода к кредитованию всего дома через кредиты индивидуальные, а не ОСББ. Ну, то сложно, конечно, задать вопрос. Я хочу сказать, что если на три месяца увеличить на 100-200 гривен платеж, да, на этот срок бы люди согласились, но дело в том, что у нас в доме 30% львотников, более 80 человек, простите, 30 человек львотников, более 80 тысяч человек людей, получающих субсидию нужно решить, как-то с ними будет вопрос, что мы сможем ли мы, вот, государственная программа сейчас хочет предусмотреть, что и, эти средства должны войти в субсидию или воду, под возмещение. Во-первых, а во-вторых, если мы за три месяца сможем утеплить свой дом, значит мы с трех месяцев начнем экономить на отоплении. и разницу да, оплачивать банку вы спрашивали по поводу субсидий в, в городе Львове, на уровне областного совета работает программа, которая компенсирует 15% годовых по кредитам, которые взяты на, по программе энергосбережения. Это двери, это окна, это там пенопласт, утепляющие материалы и так дальше. Эта программа в Львове работает уже несколько лет. Попробуйте обменяться опытом, как это происходит. Хорошо, спасибо. Все будет питание. Нет, Киев. Я у меня предложение ко всем участникам поддержать такую закон. В 1996 году Верховная Рада приняла закон, которым отменила вину и штраф. Чему это привело, вы знаете? Оно управляла и бедных, и богатых, и богатые прежде всего не будет. Я предлагаю обратиться к президенту. Я вас прошу, запишите, обязательно. Решить вопрос того, чтобы отменить срок позовної давності по боргам за житлово-комунальний послуги. Дивчим законодавство це дозволяє. Поэтому я вас прошу, щоб ми этот пункт включили в то, что нужно. Значит, Мы должны, для населения это нужно отменить, чтобы была, допустим, семья Ивановых, пока они не выплатят, чтобы они никогда не спрыгнули. Иначе получится, те люди законопослушные, те же малоимущие платят, последнюю копейку вносят каждый месяц. А те, кто имеет по три машины, которые имеют пальцы веером, те не платят. Поэтому давайте мы сделаем вывод и будем сегодня сегодняшнего дня делать реальные шаги к улучшению на рынке жилищно-коммунальных И еще, если можно такой вот пункт внести, то при продаже квартиры запретить нотариусам, как это, утверждать такую сделку, что долг остается за продавцом. Но продавец уехал, продал квартиру, где его кто будет искать, и его никогда никто не накажет больше. А очень много сейчас появилось таких договоров. Да. Запретить продажу, тогда просто и все. А, а едет, это, не долго ставить, запретить продажу, продажу. Запретить еще лучше, да, запретить продажу квартир с долами. Пусть предоставят все свои справки о том, что они никому ничего не должны. Да. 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 Да, yeah. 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 Значит, это, простите, это очень сложный вопрос. Я от своей теплопоставляющей компании уже получала несколько договоров, которыми, когда я получила этот первый договор еще в 2005-2006 году, я его прочитала, думаю, господи, бед кобылы, простите. Я, я не понимала вообще, что это ко мне относится, я думала, она ошибочно ко мне попала, я его бросила на полку и все. Через полгода получаю повторный по звонку, значит срочно мне явиться к юристу. Ну, в общем, разили мне, чем, чем только не разили, да, я должна была стать исполнителем услуг, там, и, и за это отвечать, и за это отвечать, и это начислять, и это принимать, Ну, до а у меня, конечно, мне повезло тем, что у нас в правлении и член правления на общественных началах работает у нас юрист-консульт, там очень хороший юрист он уже нам выиграл ну, по другим вопросам несколько судов сейчас мы судимся с пенсионным фондом и я по за за каждому вопросу к нему беру, обращаюсь он меня консультирует безотказно и, и мы тогда за эти договора и, и вот назад я их получила опять мы пишем на каждый договор протокол раздалась и мы не соглашаемся и вот совершенно недавно было в полковнике совещание, рядом со мной сидел директор вашей теплопоставляющей организации, и говорит мне, все равно вы Обязаны. Я говорю, докажите мне, что я обязан. И вы все, наверное, получили лист разъяснения от Министерства разъяс ЖКХ, вот есть на пятой старинке записка Самхибрича. Я его распечатала и передала ему. И вот он меня недавно увидел, говорит, спасибо вам большое. Я прочитал, мне было очень интересно, но я вам на это письмо покажу 10 писем, которые мы получаем за подписью того же Хибрича и других министров. Там написано совершенно противоположное. Нет, пока у нас только договора каждого